Всем привет, ребят! Сегодня я Наргиза из канала Нагутя Ахашца. Вот. Это... Смотрите. Смотрите. Идите-ка, мальчишка. Смотрите. Молись. Мусечку. Мусечку маленький. Пушок. Вот, Мусечка. Это, кстати, кто это у нас? Девочка? Потому что очень похожа на девочку. Сейчас я смотрю. Да, девочка. Вот Пушок у нас парень. Малийка, откуда это ты здесь, а? Ой, Малийка. Кстати, я ее видела. Она была у меня вон там вот. Мы с подругами даже сделали ей домик. Вот, поставили вот такого покрывала. Это внешняя сторона, а это вот внутренняя. Вот. Мы поставили свою внутреннюю, более красивее видно. И это внутри вещь. Сейчас Пушок не хочет видеть это. А девочка... Это пресная вода. Ой, девочка прыгает, да? Девочка прыгает, да? Вот, постой здесь. Смотри. Смотри, это ты. Пушок тоже хочет. Идем, Пушок. Такой мяукает. Вот сейчас я вам покажу. Это Пушок. Это Мусечка. Я, кстати, только что придумала ей имя Китти Чешир, потому что очень похожа на чеширскую кошку. Да, и это Шерри взяла, кстати, из имени из Ever After. А Пушок я сама придумала. Ну, и Пушок, кстати. Ой, девочка хочет попасть, да? Иди-ка сюда. Ой. Ей, походу, понравилось. А Пушку все равно. Все. Он только что игрался, пока девочка не вышла. А теперь ему все равно. Да, ему пофиг на все это, потому что он ведь кошак. Шаурмяу. Кстати, вот он. Иди-ка сюда. Ой, погоди. Вставай. Вот, кстати, мы... Сейчас я вам покажу. Сейчас возле своего дома. Ой. Вот он и мышь. Мяу, скажи мяу. Скажи мяу, Пушок. Вот мяу. Мяукает мышка. А ты, Пушок, не мяукаешь? Ты, Пушок, не мяукаешь? Кстати, я хочу сказать, он не толстый, он пушистый. Не пишите и не бомбите в комментариях. Он пушистый, нет, он толстый. Я скажу сама. Он пушистый. Ой, как бежит. Вот. Она такая маленькая, помещается почти в мою ладонь. Ой. Боится камера она. Ладно, малышка, давай, идем. Оп, молодец. Вот девочка. Девочка, да? Девочка? Ой. Ладно, я буду вам... Давай сюда, малышка. Кусать хочешь? Кусаться хочешь? Нельзя кусаться. Да, Пушок. Пушок прыгает здесь. Мяукаешь, да? Хочешь все внимание, да, малышка? Где она? Вот. Ну, Пушок. Ну, пофигу. Так, сейчас... Вот такого, как я снимаю на телефоне, сейчас
сейчас, ну, в телефоне. Вот, Муська. Мусечка. А вон... Где там мой кот? Вон он. Хочет домой. Все. Залежал. Вот Мусечка. Муся. Муся. Мусечка. Кстати, очень... Ой. Какая она у нас. Что, если я стою? Верно. Дочка, стой. Я пошел. Пока что стоит. Мяукает. Ой, спускается. Но кто не видит, вон там вот. Она бежит. Вон она. Бежит. Мася. Васечка. Вот ты. Вот ты. Все, ей пофиг. Ай-яй-яй. Ты не можешь, да? Опля. Ты здесь. Пушок. Она иди сюда. Пушочек. Кстати, Пушок. Кстати, я вроде видела ее. А, да, я с ней фоткалась, но если кто не знает, кто не видел мою... Ну, я еще, кстати, даже его не запускала. Я запущу его в ВКонтакте. Кстати, да, у меня есть страница, называется Накуся Ахашева. Смотри, Пушок. Гыз. Давайте когда расческой приманим его. Потому что он играется с расческой. А там девочка играет. Вон там, возле... Она лежит. Вот мой кошак лежит. Давай. С расческой. А я до этого буду здесь. Давай. Играется. Вставай, малыш. Пушок. А что будет, если я их оставлю наедине? Да, Пушок, встань. Вон они. Мась. Неужели так? Нельзя так. А, он лежит. Ничего, пусть делает. Ей, кстати, не больно. А то она много мелкого, ну и с большим голосом. Ладно. Если вам понравилось это видео, поставьте лайки. Ну, кстати, я долго не выпускала видео, потому что у меня уже началась школа, и я обещала, что наверняка буду выпускать очень много видео, но не могу, потому что у меня уже началась школа. Так что прошу прощения. Подписывайтесь. И пока-пока. Пока-пока.